Александр Перемагає Дмитра и Нагородження. Третью позицию итоги озвучим. Давайте занимает Дмитро Дидек. Другую позицию Александр Безбородов. И первую позицию Константин Присяжнюк. Итоги турнира субботнего дня в День физкультурника 13 вересня 2025 И нагородження и на участников. Двигаемся. <клес> на заруджение. <клес> Данил, ну как вам участие? Как вам уровень игроков? Вы первый раз принимали? Сложно? Интересно? Будете участвовать? Мотивация играть дальше, тренироваться. Отлично. А где вы играли, где вы начали я играть? Этого, я играл у себя в городе Пахмуте. А. У меня был долгий перерыв, я не играл уже 4 года. И этим летом я возобновил тренировки как пару месяцев. А здесь сколько вы уже в Вильнюсе времени? В Вильнюсе 4 года. 4 года да, но тут еще вы не участвовали в прошлый раз? Нет, это первый раз на турнир. Я начал ходить в теннис летом. Ага, вы с лета только начали играть, Будете играть, интересно все. Тоже да. да. приемно. Жму вам руку, участвуйте, ждем. Смотрите трансляции. Благодарю. Вот И нагороджение, Устали, устали, Александр, да? Ну как хочу поздравить вас. Вижу там повреждения у вас или что это? Падение тогда еще было. Поздравляю, метро уже И сидит на Гроджере, да? Вы, Константин, чемпион. Все силы отдали, молодцы. С возвращением. Это уже уровень. И чемпионом стоит Константин Песежнев. Попуски в студию. Фоткает. Не фото на сгадку. Веселее. Всех красиво. Спасибо. И до новых звук сейчас противные. Счастливо. Молодцы.